Низкая, низкая. Низкая. Дуже даже для нас это низкая явка. А может, потому что в прошлом году было намного больше. Mm. А можете сказать какая категория людей голосует? Чи это преважно молодые люди? Вы знаете, это... да, ветераны в основном. И такие пожилые люди. В основном. Молодежи мало идет. Mm. Еще представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Прокопивнюк, Надия и Лидия. Порядок на весь Ну какой? В каком смысле порядок? В чем? Okay. Так нет порядка никакого. Что хотят все, все партии, каждый по-своему. А власти никакой в городе нет. Ну подожди, подожди. Но все-таки конкретно, что именно, какой порядок, какой власти ты имеешь претензии? Я, например, хочу, чтобы наш мэр обратил внимание на наши пятиэтажки. В первую очередь. Потому что отопление у нас слабенькое, батареи старые, все везде. Э -э Сверху дома... Э -э у нас утеплить невозможно, потому что в основном пятиэтаж, как живут пенсионеры. И если один пенсионер богаче сделает, а второй нет, то это бесполезно. Оно там будет лопать, будет холодно, все равно. Поэтому это, это, это... если взять помельче, это тоже в порядок ходит. Я тоже за это все, это дальше жилищно-коммунальные, все вот это вместе взятое, вот это порядок должен. А такой. я лично приду сразу же к мэру. Я не знаю, кого изберут, то ли будет от Свободы, то ли будет наш Чернилевский. Я сразу же возьму книжечки за газ и за воду и пойду к нему, пусть поможет разобраться. Все. Ну, В домах, щоб був порядок, в під'їздах і так далі, тому що до Жеків обращаюся, немає нічого, ніяких, дуже тяжко добитися цього всього.